Начался. Пойди-ка домой. Блин, наш начался. Да ну ладно, посмотрим, как он его стоп. И всем привет, ребята, с вами снова Хоп. И стоп, куда-то я попал. Что это? Английский? О! Чё? Ладно. Я весь экран давайте старт нажмем. Что это? Камера? О! Назад. Где? Ты. Боже, что за скольжение, а? Камера. Опа. А я пройти туда не могу? Ай! Ты что, иду? Вышел. Все, пошлите. Не кажется, или это офис из ФНАФа? О, куда, блин, я попал? Ну-ка. Ну, ничего. Я выйду еще. Вот, пишет 1 АМ. Ну-ка, давайте это что? Что? Кто к игре зашел? Кто к игре присоединился? Выпустите меня! Кто к игре зашел? Помогите! Ты кто? Мужик! Мужик, ты кто? Ты кто, мужик? Блин. Что? Не трогай меня. О, вышел я. Вот и сиди там. Нет, что я сделал? Эй, где? Блин, этот чел ходит за мной. А почему мы туда пойти не можем? Давай, подвинься. Да, я нажму на кнопку. Так. Что меня этот челик настораживает. Что какой-то посторонний к игре присоединился. Типа и все. Но это как бы необычно. Что за барьеры здесь? Давайте вообще посмотрим, что это за пиццерия. Такая. Что-то не хочу я ему творчески выдавать. Опа. Текстур. Поломали их. Вот это да. Вот это я понимаю за что. О! А тут что? Пустой. Алмазики халявные забрал. Три АМ уже. А сюда как забраться? Что это? То есть это все так запланировано. Меня сейчас тэпнуть должно. Вон, там сидит. Панику видно. Ладно, не буду шумара. Ты где? Ты вот прямо тут, по сути, находишься, да? Вот. Привет. Я попрыгаю здесь, еще посмотрю, что есть.
Не дает мне прыгнуть. Опа. Все, погнали. Барьеры здесь стоят. Барьеры стояли здесь. Ты кто такой, мать его? Ты кто? Кто ты такой? А? Ты куда еще? Нет! Бегом к этому челику! Он сейчас у него появится! Он сейчас его сожрет! Пустите меня! Ты... Я вообще-то тут уже. Я там мишку Фредди видел, прикинь. Помогите! Я тебя убью. О, привет. Все, сейчас им не жить. Держи меч, ты. Вот, все на меч подбери. Все нормально. Сейчас вроде понимает меня, не знаю. Откройтесь двери. Вот вы. Опа! Прожу. Уходи. Все, погнали. Фоксян тебя съел. Что за Фоксян? Что за блоки, а это? Блоки земли. Ладно. Там Фредди. Тут Фредди. Иди сюда. Смотри. Троники аниме. А где Фокси или Бонни? Чика. Экипировать. Я Чику экипировал. Эй, пусто. Что тут земля замедляющая, а? Странно. Ходы хоть что-то может быть. Я вот видел там какие-то двери, помню, красные, но я в них не зашел так. Что тут? Что это? Не ломается. Опа, там проход. Иди сюда, я тебя сейчас степну к себе, неизвестный человек. Ой. Все, сюда. Все, мы в следующей комнате вроде бы, да? Или нет? Ничего не видно. Килла, что ли, возьмем? Ты не выйдешь уже. Что? Ты человек, что ли, не воробьютный? Ты... Тут... Все. Где этот челик? Он на шифте продолжает идти или что? Мы выбрались из этого Five Nights. Ты где? Не вышел или что? Нет, он в игре. Блин, килл оставить? Мне надо его найти. Куда ты пропал?
Он же куда-то убежал. Ну так поэтому в пиццерии его не должно быть вроде бы. А, нет, это житель. По-моему, вот он белый. Так. Что это? Что это? Ладно. Мне сейчас его нужно найти, он же в игре. По сути, это. Сейчас я к нему тэпнусь. Погодите, я к нему сейчас тэпнусь и посмотрю, где он. Нет, точнее, Клей. Ты сошел с ума! Я полетел в обратную сторону, чтобы найти пиццерию. Вот она, собственно, и пиццерия. О, Бонни стоит! Боня, здоров. Чика, здоров. Где еще аниме, эти троники? Вот 2 Фоксяна стоят. 4 Ладно, я его сейчас к себе телепортирую. Что? Боже. Да, блин. Ты там? Он там заспавнился. Я уже бегу к нему. Только его освобождать нельзя, хотела сказать. Фоксян! Опять умер, ты где? О! От чего? У тебя Фоксян шел там снизу бил. Раньше, чтоб тебя не били, заспавнись тут. Хи-хи-хи-хи. Привет. Чего это со скином? Вроде бы Фоксян! Ой, Фредди. Фредди, что ты делаешь? 5 АМ. Сюда. Ладно, еще Фоксян и еще кого-нибудь смотреть. Блин. Нельзя туда. Стой! Ну все, ты задолбал меня. Что, не можешь? Ой, так. Стой, кому говорю! Я туда не пущу. Есть! 6 часов. Погоди. И что? Еноты? Да посрать мне на енотов. Надо его отсюда не выпустить. Главное просто вот так вот подлететь и улететь. Пока. Ну чё ты там? Я наверху. Он вышел. Челик вышел. Интересно, как умирают? Ну-ка, я тоже хочу попробовать умереть. Я в выживание перейду.
И пытаюсь умереть. Пиццерия-то большая очень даже. Ну-ка, выживание сейчас на меня сразу постоянно нападает чисто. Если Фоксяныч не будет тут, Фоксяныч, ты ж не придешь. Да, я надеюсь. Что это такое? Почти сломал. А, да ладно, просто подкупку сделаю. Вон они. То я только Фредди уже стоит один. Да, Фредяныч. Вот и пошел в жопу. Фредяныч. Тебя натыкал, и ты попал. Съешьте меня уже кто-нибудь. Я хочу проверить, что будет, когда меня съедят. А то этого челика уже ели, а меня нету. Меня вообще нету. Надо к Чике. Чика, где Чика? Так, сейчас земли накопаем. Только она что-то не упадает. Помогите, помилуйте. О боже, что это за адская скорость? О, тут как раз таки, по-моему, главные ворота от выхода должны находиться. А теперь Фредди... А, ну тут я не вышел и выйду. Лауэр. Я не попробовал копаться дальше в этих местечках. Покопаем земли. Давайте запускаем челлендж, кто быстрее накопает 1 000 000 земли. Да. Ну-ка, давайте я копаю землю. Ну ладно, я думаю, на этом видео можно закончить, потому что кнопки. Просто кнопки.